Вообще, ребят, такая неочевидная вещь, которую я узнал пару лет назад, это то, что можно вполне себе использовать пеньки, которые еще не сгнили. Они должны быть достаточно плотные. И если вот пенечек плотный, то, ну, плотный имеется в виду не трухлявый, то из него очень-очень неплохо развести костер можно. Ну и еще и при условии того, что вот я сейчас сразу и вижу, и мне не надо никуда ходить. Потому что дерево, когда умирает, оно смолу все уже в конце отдает в пень. И, в общем-то, вполне себе вот слышно, да, оно не трухлявое. Ну, начал такой уже практически подгнивает, но в целом можно использовать. То есть, если он вполне себе дубасится, то можно брать, и из него очень хорошо можно развести потом костерчик. Так, ребят, давайте попробуем развести костер из того, что вот мы сейчас нарубили. Здесь не так много смолы, как я думал, ее практически здесь нету. Так, ребят, я сейчас нашел более хороший экземпляр того, о чем я говорил. Вот здесь вот посмотрите, прямо все в смоле. Это просто пенек, который я только что раздубасил. Вот, можете увидеть сами, это готовые палочки для розжига. То есть, ну, вообще не прилагая усилий, можно завести костер, они все в смоле. Так что имейте это в виду. Я говорю, что это не совсем очевидная для меня штука тоже была. Несколько лет назад я об этом узнал и, в общем-то, вполне себе применяю. Но очень-очень важно находить именно не пенечки, которые не трухлявые. Потому что из трухлявого пня, конечно, ничего не получится. Итак, ребята, у нас есть все ингредиенты для того, чтобы развести костер в сыром лесу. Это подложка из того пенька, который я срубил раньше. Это кусок бересты, палочки маленькие только что собрал. И вот такая отличная кусина от вот этого пня, в котором практически все в смоле. Ну что, давайте приступим. Покажу, как разводить костер в сыром лесу. Я наскребаю вот такой вот мусор и потом, собственно, беру ферропалку свою и прислоняю ее сюда. Когда я прислоняю, несколькими движениями я сначала выскребаю немножко сюда ферроцетовой стружки, и потом уже еще одним движением я как бы ее разгоняю, она загорается. Ну, в общем, я, ребят, вот подложил палку свою, которая со смолой, и потом маленькие палочки подкладываю. И вот потом, в принципе, все, в общем-то, у вас разгорается. О, еще как. Так, ребят, не перестану повторять, что, наверное, лучшего отдыха, лично, по крайней мере, для меня, сыскать тяжело.
быть в лесу, на свежем воздухе, есть бекон. Позабывал я все. Вилку, ложку, все забыл. Ну, неважно. У меня есть моя супер палка с большим содержанием смолы. Как приправа будет у меня. Поэтому лучше и не придумаешь, собственно. Что, ребят, надеюсь, видео вам понравилось. Мне вот очень понравилось. И я прощаюсь с вами. До встречи в лесах, в полях, на байдарках, на велосипедах, да где угодно, на дорогах. Пока.